Всем привет, с вами канал Автодоктор. В ремонт приехали фара Nissan T33. Фара уже у меня разобранная. Вот. Думали паять, но паять не будем, потому что сильно повреждено. И рискнул я взять корпус от фары Nissan X-Trail T33. Они существенно отличаются, потому что по ним есть отличия по этим корпусам. Значит, отличие у нас, смотрите, идет шпилька, видите, тут стоит у нас ниже. Отверстие под корректор здесь идет, стоит выше. Это раз. Фигура самого корпуса идет немного другая. Сейчас попробую показать. Видите, тут она идет косая. Вот эта вот фигура. А тут у нас идет прямая. Видите? Вот. Потом далее внутри фары еще у нас есть отличие по корпусу. Здесь идет у нас глухая шпилька, здесь у нас идет под регулировку шпилька. И расстояние здесь у нас, видите, здесь больше, здесь меньше. Вот. Вот так вот. То есть это надо тоже переделывать надо. Ну и дальше пока не скажу, что. Вот. Ну, буду этим вопросом заниматься. Кидаю вызов этой фаре. И сейчас посмотрим, что-то должно выйти. У меня аж руки чешутся уже это сделать. Вот так вот сюда все стало. Отражатель у нас на месте. Все регулируется. Вот. А сзади вышло у нас вот так вот. Видите? Сейчас покажу, как все регулируется. Сейчас одной рукой попробую. Смотрите. Видите? Отражатель у нас двигается. Отражатель у нас двигается, фара регулируется, поэтому можно спокойно это все собирать. Честно говоря, поиграться пришлось прилично, потому что надо было все сзади вот это вот красиво вырезать, потом надо было все это отцентровать, потом это надо было все запаять с двух сторон. Ну и еще другие секретные моменты, о которых я вам никому не расскажу. Не продается. Тот, кто хочет, кому надо, знает, кто делает, обращается к доктору. Вот. А кто хочет сам испытать судьбу, добро пожаловать. Все, я собирать фару, сейчас посмотрим уже на целую. Ну и вот готовый результат. Вот такая вот красивая фара получилась. Стеклышко, смотрите, я отполировал. Ну и поехали дальше. Корпус у нас красивенький, целый. Все осталось внутри. Вот такая вот вышла шпилечка, которая можно и регулировать. Тут регулировка идет на X-Trail косая, но отверткой вот так вот можно попасть и все регулировать. Сейчас я вам даже покажу. Смотрите, попадаем. Вот мы попадаем и можем крутить ее. Так, ну, как бы вроде бы все. Вот так вот, смотрите, все по красоте собрано. Зазорчики красивые. Ну, что вам говорить. Получилась красивая, оригинальная фара. Все, дорогие друзья, такой вот был ремонтик. Кто не подписался на канал, подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, ну а кому нужен красивый профессиональный ремонт, обращайтесь. До новых встреч, всем пока.